И... Як на вашу думку, это геноцид был украинский? Это геноцид был. 11. Ну, слушайте, работал колхоз, работала столовая, работала колхозная бухгалтерия. Теперь, то, что я считаю, то, что при проверке делалось вот это, выливали это, это же никакой там на бульоне было приготовлено. Это же было приготовлено на траве, они вылили, Прямо посреди квартиры. А кто это делал, Мария Александровна? Какие люди? Кто это? Ну, проверяющие, откуда же ну, То есть, это не ваши люди, не влада, не села? Нет, не с нашего села. З района, может, приезжали? Это село возможно, село. с района возможно. То есть, возможно. они выполняли вказівку? свои? Они, они да. исполняли обязанности свои. свои да? Вот. Да. ну так не отнести вылить на улицу, да. а вылить прямо в комнате, да. так то... Скажите на милость, да. пухлые мы все пухлые, да, да. и убирать после этого всего. Все то то вы... вот считайте, а я ведь тогда же совсем ребенком была. А не, не знаєте, скільки людей от, за цього геноциду загинуло в вашому селі? Ви знаєте, селі. У, нас, Приблизно. у нас все село вимерло. Ну скільки це? 200, 300, села ж, як правило, великі в Україні? В усьому випадку, около тисячі. Біля тисячі людей, так? Да. А я по всій Україні скільки? да. скільки? Бо вже... Отець утром був вже бригадиром, утром підіймалися і це саме, собирали, їхали по вулиці, під водою, вели коня. И на, на это... Трупы собирали. Трупы собирали потом отвозили на это. Это было каждое утро. Да. Было. И, и, сколько это и... долго это было? Деколька месяцев? Ну, как деколька месяцев? Это было два года. Два года. Вот это все да, будет, это да? было, это было 32-33 год. Полностью да, 2 года. да. да. Так как это можно не назвать геноцидом, если... Ну, тоже не, с, не с курицы сделан бульон или это похлебка. Да, yeah, да. Yeah. А островы вот как, есть, вы вы мужчины, как вы считаете, вы мужчины, как вы считаете? Да, это геноцид. Ну вот, пожалуйста. А. а я же тогда ребенком была. Угу. Я 25 сентября 25 -го года. Угу. Мне шел девятый год, то есть восьмой год. Вы себя пометаете? давай. Ну считаете? а как же, чтобы я не, не пометала? Угу. Да я вам, вам говорю, а у меня сзади все, что я говорю с вами, у меня сзади, я все вижу, все жило, я все вижу. Угу. Корки собирала. Корки збирала з, з, з картошки, з бурака. Все это собі Так Так кахати не геноцид. Да, да. Ну, так, вот. Дуже вам дячний ще раз. Ну що побажаю вам здоров'я і довгих років життя. Да. і щоб ви своїми розповідями робили все, щоб у нас більше такого жахливого не геноциду не повторилось. Дякую.